так хорошо ли стало? Вроде бы. Непонятно. Кран. Не подъемник же. Что, не поднялся, да? Сейчас пойдет до туда и придется. Какие-то 5 минут уже занят. Дайте память. Рискните. Так, пошел. Деться надо заниматься. Машина не жалеет. Даже, блядь, не заикнулся. А это стрянет. Сейчас посмотрим.
Старичок же. Вот с места, блядь, двинулся 150, блядь. Пока не замело. Что-то слабо едет. Быстро задуй. Движок от чего, интересно, у него? Не знаю. Там уже 3 колбаса. Подняться не может.
работает? Вот это работает? Хер знает. М.